Всех приветствую на канале Виктория Вяжет. В этом видео я покажу, как связать героев Гарри Поттера. Статуэтки получаются примерно 7 сантиметров высотой. Вяжутся они практически одинаково. Есть отличия в прическе и оформлении лица. Тело вяжется абсолютно одинаково у всех трех героев. Вязала я их крючком 2 мм и пряжей Янар Джинс. Также я покажу, как сделать очки для Гарри Поттера. У Рона отличается оформление лица веснушками. Я вышила веснушки коричневой ниткой небольшими стежками. Также у Рона рот и брови коричневого цвета. Щеки и уши героев я затонировала пастелью, можно и румянами. Глазки использовала 4 мм. Еще одно отличие — это шарфик Гермионы. Я сделала его короче, но это по вашему желанию. Волшебные палочки я сделала из запекаемой полимерной глины, но можно сделать из зубочистки, покрасив ее в коричневую акриловую краску. Как вы видите, у Гарри и Гермионы вышит рот и брови черной швейной ниткой. Также пастель отличается. У Рона более рыжий цвет, у Гермионы розовый и у Гарри кирпичного цвета. Статуэтки устойчивые за счет того, что в них есть подложка. Для подложки я использовала обычную пластиковую скидочную карту. Я измерила диаметр круга дна и отрезала. У меня получилось примерно 4 сантиметра. В общем, пластик должен быть крепким, чтобы фигурка была устойчивая. Для очков Гарри я использовала проволоку 0,5 мм. Пришивала очки на леску 0,18 мм. В описании под этим видео я оставлю все необходимые материалы, которые используются в данном мастер-классе. Вам понадобится 6 цветов пряжи. Черный цвет для одежды, светло-персиковый цвет для головы и рук. Для прически Гарри нам понадобится коричневая пряжа. Для Гермионы цвет какао. Для шарфика нам понадобится бордовый цвет и темно-желтый цвет. Также это цвет прически Рона. Понадобится еще 2 цвета швейной нитки. Вяжем руки. В кольцо амигуруми провязываем 4 столбика без накида. Это у нас первый ряд. Во втором ряду провязываем 4 прибавки. В каждую петлю провязываем по 2 столбика без накида. В конце ряда у вас должно получиться 8 столбиков без накида. Всегда на всех деталях затягиваем хорошо кольцо и завязываем хвостик на узел. Лишнюю длину обрезаем, чтобы не мешало. В третьем ряду провязываем 8 столбиков без накида. Последний столбик 8 не довязываем и меняем цвет пряжи. Теперь будем вязать в четвертом ряду за заднюю полупетлю. Все хвостики будем ввязывать. Вяжем не за всю петлю, а только за заднюю ее часть.
Провязываем 8 столбиков без накида. Светлую нить можно уже обрезать. Прячем концы вовнутрь, чтобы нам не мешали. И далее продолжаем вязать столбики без накида до конца ряда. Далее вяжем 5, 6 и 7 ряд по 8 столбиков без накида. Вяжем как обычно за всю петлю. Провязываем столбики без накида. Вяжите самостоятельно 3 ряда по 8 столбиков без накида. В конце провязываем соединительный столбик, затягиваем и нить обрезаем. Добавляем наполнитель только до 5 ряда. Одна рука готова. Вяжите вторую такую же руку. Теперь будем вязать тело. Вы вяжете черной пряжей, я вяжу другим цветом, чтобы было лучше видно. Делаем кольцо амигуруми и провязываем 6 столбиков без накида. Во втором ряду провязываем 6 прибавок. В каждую петлю по 2 столбика без накида. В конце у вас должно получиться 12 столбиков без накида. В третьем ряду провязываем 1 столбик без накида, прибавка, и так 6 раз. В конце у вас должно получиться 18 столбиков без накида. Провязывайте самостоятельно до конца ряда. В четвертом ряду вяжем 2 столбика без накида, прибавка, и так 6 раз. В конце у вас должно получиться 24 столбика без накида. Провязывайте самостоятельно до конца ряда. В пятом ряду вяжем 3 столбика без накида, прибавка, и так 6 раз. В конце у вас должно получиться 30 столбиков без накида. Провязывайте самостоятельно до конца ряда. В шестом ряду вяжем за задние полупетли 30 столбиков без накида.
Провязывайте самостоятельно до конца ряда. С 7 по 12 ряд всего 6 рядов. Провязывайте по 30 столбиков без накида. Провязывайте самостоятельно. Провязали 6 рядов по 30 столбиков без накида. Теперь вставляем подложку. В 13 ряду вяжем 3 столбика без накида, убавка. И так 6 раз. В конце у вас должно получиться 24 столбика без накида. Провязывайте самостоятельно до конца ряда. В 14 ряду ввязываем руки. Провязываем 5 столбиков без накида. Далее берем руку и хвостик прячем вовнутрь. Складываем руку пополам и прикладываем ее к телу. Провязываем 4 столбика без накида, захватывая обе стенки руки и тела. Все, одна рука готова. Далее провязываем 8 столбиков без накида. На второй руке я также прячу хвостик вовнутрь. Также складываем руку пополам и провязываем 4 столбика без накида. Вторая рука тоже готова. И до конца ряда провязываем 3 столбика без накида. Последний столбик провязываем не до конца и меняем цвет пряжи. Черную нить обрезаем. Концы будем ввязывать.
15 ряду будем вязать за задние полупетли. Провязываем 2 столбика без накида, убавка. И так 6 раз. В конце у вас должно получиться 18 столбиков без накида. Обратите внимание, как я делаю убавку. Я сначала провязываю одну петлю, потом вторую. И эти 3 петли провязываю вместе. Сейчас я вам покажу на другом цвете, чтобы вам было лучше видно. Провязываю за задние полупетли 2 столбика без накида. Делаем убавку, провязываем одну петлю, далее вторую петлю и все 3 петли провязываем вместе. И так вяжем до конца ряда. Провязывайте самостоятельно до конца ряда. Добавляем наполнитель. Добавляем так наполнитель, чтобы фигурка держала форму. Сильно много не добавляйте, так как фигурка не будет устойчивая. В 16 ряду провязываем за передние полупетли. Вяжем прибавка 2 столбика без накида. И так 6 раз. В конце у вас должно получиться 24 столбика без накида. Провязывайте самостоятельно до конца ряда. С 17 по 22 ряд провязываем по 24 столбика без накида. Всего 6 рядов. Провязывайте самостоятельно. Провязали 6 рядов по 24 столбика, добавляем еще наполнителя. В 23 ряду вяжем 2 столбика без накида, убавка. И так 6 раз. В конце должно получиться 18 столбиков без накида. Провязывайте самостоятельно до конца ряда. В 24 ряду вяжем 1 столбик без накида, убавка. И так 6 раз. В конце у вас должно получиться 12 столбиков без накида. Провязывайте самостоятельно до конца ряда. Набиваем голову полностью. Теперь провязываем 5 убавок. Оставляем длинный хвостик и иглой затягиваем отверстие. Хватаем иглой передние полупетли и затягиваем отверстие.
Заводим иглу посередине и хвостик прячем вовнутрь головы. Обрезаем нить. Все тело готово. Вяжем уши. В кольцо провязываем 2 столбика без накида и делаем соединительный столбик. Кольцо затягиваем. Оставляем длинный хвостик для пришивания к голове. Одно ухо готово. Вяжите второе такое же ухо. Длинным хвостиком будем пришивать, второй хвостик от кольца будем прятать вовнутрь головы. Вяжем прически. У всех 3 героев с 1 по 7 ряд прически одинаковые. В кольцо амигуруми провязываем 6 столбиков без накида. Во втором ряду провязываем 6 прибавок. Прическу вяжем свободно, чтобы она подошла по размеру. В третьем ряду провязываем 1 столбик без накида, прибавка. И так 6 раз. В конце у вас должно получиться 18 столбиков без накида. Провязывайте самостоятельно до конца ряда. В четвертом ряду вяжем 2 столбика без накида, прибавка. И так 6 раз. В конце у вас должно получиться 24 столбика без накида. Провязывайте самостоятельно. 5, 6 и 7 ряд провязывайте по 24 столбика без накида. Всего 3 ряда. Провязывайте самостоятельно. Провязали с 1 по 7 ряд. Теперь будем вязать 8 ряды для причесок. Прическа для Гарри, 8 ряд. Провязываем 6 полустолбиков с накидом. Провязываем соединительный столбик. Это место, где будет ухо. Далее провязываем 4 полустолбика с накидом. Далее провязываем в одну петлю столбик с одним накидом и в эту же петлю столбик с 2 накидами. В одну петлю провязываем 2 столбика с 3 накидами.
Следующую петлю провязываем столбик с 2 накидами. В эту же петлю провязываем столбик с накидом. У нас получилась челка. Далее вяжем 4 полустолбика с накидом. Провязываем соединительный столбик место для уха. Далее вяжем 5 полустолбиков с накидом. В конце провязываем соединительный столбик. Оставляем длинный хвостик для пришивания к голове. Прическа для Рона. 8 ряд. Провязываем 6 полустолбиков с накидом. Провязываем соединительный столбик, место для уха. Далее вяжем 4 полустолбика с накидом. Провязываем 1 столбик с накидом. Следующую петлю провязываем 1 столбик с 2 накидами. Провязываем 3 воздушные петли и в эту же петлю делаем соединительный столбик. Следующую петлю провязываем соединительный столбик. Провязываем 3 воздушные петли и провязываем столбик с 2 накидами в эту же петлю. Провязываем 1 столбик с накидом. Далее вяжем 4 полустолбика с накидом. Провязываем соединительный столбик, это место уха. Далее провязываем 4 полустолбика с накидом. Провязываем соединительный столбик и оставляем длинный хвостик для пришивания к голове. Все, прическа готова. Прическа для Гермионы, 8 ряд. Провязываем 13 воздушных петель. Вяжем по цепочке. Во вторую петлю от крючка провязываем соединительный столбик. Теперь в каждую петлю провязываем прибавки. Провязываем 11 прибавок.
Вяжем столбиками без накида. Закручиваем, делаем кудряшку. Пропускаем одну петлю седьмого ряда и в следующую провязываем соединительный столбик. Таких кудряшек нам надо сделать всего 5 штук. Снова провязываем 13 воздушных петель. Во вторую петлю от крючка провязываем соединительный столбик и далее вяжем 11 прибавок. Пропускаем одну петлю и во вторую провязываем соединительный столбик. Еще 3 кудряшки провязывайте самостоятельно. Провязали 5 кудряшек. В следующую петлю провязываем соединительный столбик. Это место для уха. Далее вяжем кудряшку поменьше. Провязываем 10 воздушных петель и вяжем по такому же принципу, как предыдущие кудряшки. Во вторую петлю от крючка провязываем соединительный столбик и вяжем 8 прибавок. Пропускаем одну петлю и во вторую провязываем соединительный столбик. Теперь набираем 6 воздушных петель. И также провязываем соединительный столбик и по цепочке вяжем 4 прибавки. Пропускаем одну петлю и во вторую провязываем соединительный столбик. Теперь будем вязать челку. Провязываем в одну петлю 2 полустолбика с накидом. Далее вяжем в одну петлю 2 столбика с накидом. Следующую петлю провязываем 2 столбика с накидом.
Далее провязываем в одну петлю 2 полустолбика с накидом. Провязываем соединительный столбик. Вот такая челка у нас получается. Далее набираем 6 воздушных петель. Провязываем соединительный столбик и вяжем 4 прибавки. Пропускаем одну петлю и провязываем соединительный столбик. Вяжем последнюю кучеряшку, набираем 10 воздушных петель. Провязываем соединительный столбик и вяжем 8 прибавок. Пропускаем одну петлю и делаем соединительный столбик. Здесь у нас место уха. Оставляем длинный хвостик для пришивания к голове. Все, прическа готова. Как пришивать прически и уши. Прикладываем прическу к голове и место для ушей обозначила иголками там, где у нас соединительные столбики. Снимаем прическу, пришиваем уши. После того, как пришили уши, пришиваем прическу. Прическу начинаем пришивать по краю 8-го ряда. Доходим до челки и пришиваем между 7-м и 8-м рядом. Саму челку не пришиваем. И далее до конца ряда по краю 8-го ряда. От шеи до челки 6 рядов. Все то же самое для гербионы. Прикладываем прическу и иголками отмечаем место для ушей. Пришиваем сначала уши, а потом прическу. Пришиваем по краю 7-го ряда. Края челки не пришиваем. Пришиваем только по краю 7-го ряда до конца. Прическа для Гарри также прикладываем к голове и обозначаем иголками место для ушей, там, где мы делали соединительные столбики в 8-м ряду. От шеи до челки 7 рядов. Пришиваем сначала уши, а потом прическу. Также для гербионы 7 рядов. Пришиваем прическу по краю 7-го ряда. Пришили уши, теперь приклеиваем глаза. Глаза приклеиваем между 5-м и 6-м рядом. Расстояние между глаз 1 сантиметр. Наношу клей на глазки и приклеиваю. После того, как приклеили глаза, вышиваем нос.
Вышиваем нос между глазками, захватывая одну галочку. Делаем 3 стежка. Заводим и выводим иглу в одних и тех же местах. Делаем узелок и хвостики прячем вовнутрь головы. Теперь будем пришивать прическу. Я примеряю прически, показываю вам, как они смотрятся на голове. Примеряем прическу для Гермионы. На Гарри я вам покажу, как пришивать прическу. Я фиксирую прическу иголками. Начинаем пришивать прическу. Пришивайте самостоятельно до конца ряда. Пришили прическу, теперь будем вышивать брови и рот. Черной швейной ниткой в произвольном порядке над глазами вышиваем брови. Теперь вышиваем рот, отсчитываем от шеи 4 ряда. Вышивайте рот, как показано на видео.
Закрепляем нить и хвостики прячем вовнутрь головы. Теперь наносим румяна или пастель. На видео я немного переборщила пастели. Наносим немного пастели на нос, чтобы он выделялся. Вовнутрь ушей тоже наносим немного пастели. Теперь делаем очки. Понадобится круглый предмет диаметром 5-6 мм. У меня это карандаш. Обматываем карандаш проволокой и делаем круг. И еще полкруга. Теперь примеряем и смотрим расстояние на переносице. Немного сгибаем переносицу и точно так же делаем второе кольцо. Огибаем карандаш, делаем круг и еще полкруга. Обрезаем леску. Все, очки готовы. Прикладываем их на лицо и пришиваем леской. Пришиваем очки на переносице и по краям носа. На конце лески я делаю много узелков, чтобы получился один большой узел. Примерно вот такой узел. Узел должен зацепиться внутри головы. Пришивайте самостоятельно, так как мне неудобно делать это на камеру. После того, как пришили очки, на шее делаем узелок и хвостики лески прячем вовнутрь головы. Лишнее обрезаем, все, очки готовы. Теперь вяжем шарфик. Набираем 4 воздушные петли. Вяжем во вторую петлю от крючка, провязываем 3 столбика без накида. Провязываем воздушную петлю, поворачиваем и вяжем 3 столбика без накида. Третий столбик провязываем не до конца. Теперь присоединяем другой цвет пряжи. Делаем воздушную петлю. Бордовый хвостик мы будем ввязывать сзади, а желтую пряжу мы будем ввязывать спереди. Провязываем 3 столбика без накида.
Бордовый хвостик можно обрезать. Провязываем воздушную петлю, поворачиваем и ввязываем желтую пряжу. Провязываем 3 столбика без накида. Третий столбик провязываем не до конца и меняем цвет пряжи. И вяжем по 2 ряда двух цветов столбиками без накида. Всего провязываем 36 рядов. Провязываем воздушную петлю, поворачиваем. Бордовую пряжу ввязываем спереди. Так делаем мы для того, чтобы края у нас совпадали по цвету, был аккуратный край. Провязываем 3 столбика без накида. Провязываем воздушную петлю, поворачиваем. Теперь бордовую пряжу ввязываем сзади, провязываем 3 столбика без накида. Последний столбик провязываем не до конца и меняем цвет пряжи. И так далее вяжем воздушную петлю, спереди желтую пряжу ввязываем, провязывая 3 столбика без накида. Провязываем воздушную петлю, поворачиваем. Теперь ввязываем желтую нить сзади, провязываем 3 столбика, третий столбик не довязываем, меняем цвет пряжи. Опять воздушная петля, поворот, бордовую пряжу ввязываем спереди и провязываем 3 столбика без накида. Воздушная петля, поворот и бордовую пряжу ввязываем сзади. Провязываем 3 столбика, третий столбик не довязываем и меняем цвет пряжи. Провязывайте самостоятельно всего 36 рядов. Провязали 36 рядов, обрезаем желтую нить. Бордовую нить оставляем хвостик для пришивания. Желтый хвостик в начале первого ряда прячем вовнутрь шарфика между столбиками. После того, как спрятали хвостик, лишнюю нить обрезаем. Прикладываем один конец шарфика к телу и обхватываем шею. Здесь мы будем пришивать шарф. Край шарфика пришиваем к самому шарфику. После того, как пришили, нить прячем вовнутрь. Хвостик обрезаем. На правой руке большой иглой я делаю отверстие.
Зубочистку я заранее покрасила и немного обрезала по длине. Вставляем зубочистку в руку, можно немного намазать клеем. Все, Гарри готов. Надеюсь, вам был понятен этот мастер-класс. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока.